Сегодня эта деревянная сцена стоит в самом центре Инты. В последние годы именно на ней зажигали новые приполярные звезды. Конструкцию ремонтировали, красили. Стало понятно, единственный выход – сносить. Закупить новую помогла республика. Собирают металлическую конструкцию в Интинском дворце культуры и техники. В августе ее уже смогут испробовать местные коллективы. Это модульная конструкция, очень удобная. Можно собрать любой, так сказать, из нее. Она как трансформер, то есть собирается как надо под наши нужды. И внешний вид у нее симпатичный. У нас хорошие певцы, танцоры. Они очень себя хорошо показали и в республике, и ездят на конкурсы. Вот. И то, что они заслужили такую сцену, это само собой. Вот. И им самим будет приятно на ней выступать. Я думаю, зрители оценят это. Параллельно Дворец культуры и техники готовится к открытию кинотеатра. Есть даже своя киномастерская. Здесь в свое время и крутили художественные фильмы. После закрытия помещение отдали под склад, но сохранили некоторые раритетные вещи. Мы видим кинопроекционную лампу, которая является источником света в старом кинопроекторе. Вот. Значит, она очень большой мощности и, скажем так, довольно опасная. Поэтому кожух у кинопроектора такой защищенный был. После капитального ремонта здесь и установят современную технику. Места хватит для всей аппаратуры, уверен главный инженер. Поначалу показывать кинопремьеры будут 3 раза в неделю. 2 сеанса в день. Такую нагрузку сотрудники потянут точно. Цифра – это совсем другое. Это, по сути, компьютер. То есть там будет сенсорное управление. Пальчиками все выбрал, все режимы включил, и все, пожалуйста. Можно даже дистанционно работать, то есть можно сидеть в зале, с пультика, с небольшого сидеть и управлять всем этим процессом. Принять интинцев готов и зрительный зал. Кстати, его немного переделали. Теперь это, как говорится, 2 в 1. И концертный, и для просмотра кино. Пол зала концертный, то есть идет под углом пол, а кресло кино. Поэтому наши мужчины, молодцы, рабочие сцены, машинисты сцены, придумали ноу-хау и смогли приподнять сиденья кресел таким образом, чтобы на них было удобно сидеть. И поэтому мы, готовясь уже к открытию кинозала, сделали ремонт. Открыть кинотеатр планируют в декабре. Результаты опроса местного населения показывают, интинцы давно соскучились по новинкам киноиндустрии в хорошем качестве. За моей спиной то самое кинопрошлое Инты. Кинотеатр со звучным советским названием «Мир». Не работает он уже больше 20 лет. За это время что с ним только не было. И пожар, и, конечно же, потрепало его время. Старожилы до сих пор вспоминают, как с трепетом ждали здесь советские кинопремьеры. И вот, наконец-то, после долгого перерыва интинцы снова увидят, но уже премьеры российского кинематографа и уже в цифровом качестве. Виктория Палкина, Вячеслав Беспалов, телеканал Юрган, Инта.